Я хочу вас познакомить с таким способом покраски яиц Пасхи, как воском. Я давно, с детства таким красила. И вот хочу показать вам. Это очень хороший способ, во-первых, чтобы вместе с детьми этим заниматься. Это объединяет всех вместе, семью, и чувствуется приближение праздника, подготовка к празднику. Нам надо взять вот воск в баночке, легкий какой-то, разогревать, но не очень в большом огне, так чтобы на среднем. И вот карандашик с такой булавкой. Была такая точечка на этом. И вот мы берем яйцо, вначале макаем в это яйцо и наносим узор. И вот узор наносим такими штрихами. Каждый макаешь и один штришок. Макаешь и опять один штришок. Вот. И вот штришок. Вот получается у нас такой цветок. Пяточку потом начинаем. Мы берем. Например, я решила сделать такой, как звездочку. Вот мы такими штришками делаем. Потом вот, например, яйцо можно разделить на две части. Такими тоже штришками, такой дорожка на две части. С одной стороны можно написать Христос воскресе там, или какие-то знаки, крестик, или кто, ну как. Потом можно, если католическая, там Иисус Христос написать. Потом можно цветочек какой-то нарисовать, или какие-то такой стилизованные цветочки, вот эти дорожки. И это получается, когда оно будет покрашено, нанесен этот воск, ложим в горячую краску, воск растопится и яйцо будет окрашено, а там, где был воск, там останется яйцо белое. Лучше, конечно, брать яйцо белое, но так в этом году я особо никуда из дома не выходим, что есть, то есть. Поэтому будем красить то, что у нас есть. Вот, например, я покажу, как делать дорожку. Вот. Сейчас я вам покажу, как сделать дорожку. Вот мы берем и такими вот мазками. Теперь с этой стороны к середине. Раз. И с этой стороны. С этой стороны. Вот так. Вот. Во время работы начинают приходить какие-то идеи, что можно узор немножко его переделать и как-то немножко по-другому его сделать. Также можно еще, например, вот точечками вот так еще можно сделать какой-то вот вокруг этого сделать вот тоже. Это все будет потом видно, и все это будет. Дорожка с одной стороны, теперь мы строго вот это будем с другой стороны. Вот раз, два. Так. Вот две. Раз. Все, говорите. Вот, так как мы разделили уже яйцо дорожкой на две половинки, мы теперь вот на этой половинке на одной сделаем такой цветок. Вот мы делаем серединку. И такими точечками раз, и такой хвостик. Вот так. Вот так. Как бы делим, ограничиваем, какой он должен быть размера. И потом вот в промежутках начинаем заполнять эти промежутки. И получается как кометы. Так, головочка и хвост кометы. Может быть, иногда где-то не совсем неровно получится или что. Но это у каждого его творчество, его
Сразу вот видно, какой узор. Ну, в зависимости, какого мы хотим, на какой насыщенный цвет должен быть. Поэтому нас устраивает вот такой цвет, поэтому мы его достаем на бумагу. И вот оно полежит у нас, чтобы немножко его промокнуть. Нельзя тереть, только чуть промокнуть, чтобы оно но для того, чтобы оно выглядело очень хорошо и красиво, такое блестящее, надо взять подсолнечное масло или сливочное масло и намочить вот бумажное полотенце, салфетку. И вот мы берем яйцо